Спасибо, Батя.
сил и сил, да светится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле. Хлеб наш насущный дай нам вниз, и остави нам долги наши, яко уже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, во веки веков. Аминь.